ракета полетела. Что за хрень? В убежище все. Короче, паром за счет каната передвигается. Вот лодочка. Что за бред? Не знаю. Давай с маслинкой. Не хочу пока. Давай. Я снимаю. И сейчас лодки сюда передвигаются. В эту сторону. Переправа, левый берег, правый берег. Берег, правый берег. Берег левый, берег правый. Вот лодка сюда приплывет.